Единец родился в безвестной пещере, такое обычное дело. С тех пор, как табличка нет места для черни, 2000 лет провисела. Кормушка скота называлась Аясны, в нее положили младенца. Кончалась ночь, в небе звезды угасли, укрывшись за вид младенца. Младенец родился, ликуй, Вифлеем, дом хлеба на все времена. Пещера безвестная, чудная дыра, предучительные времена. Потом это будет в далеком потом, и новая эра, и храмы. Пока же жилье с бессловесным скотом, Египет и смертные раны. Пока только ангелы знают об этом, и частью сказать пастухи. Потом будут книги, восторги поэта, потом, кто прощает грехи. Младенец родился, ликуй, Вифлеем, дом хлеба на все времена. Пещера безвестная, чудный Эдем, в ней тотчас сильны рамена. Пока только ангелы знают об этом, и частью сказать ему пелюшки, младенец лежит пеленами повиты, обласканной матерью девой. И в страхе раввин разворачивал свитки, и все истолковывал влево. Тот камень уже не рукой отрывало от чрева, что шире небес. И рушились троны, и гибли валы, победы воздвигнулся крест. Младенец родился, ликуй, Вифлеем, дом хлеба на все времена. Пещера безвестная, чудный Эдем, в ней тотчас сильны рамена. Когда-то от голода родину бросит, поля в Моавицких ушла на Ильич. Но срочной депешей зовет всех Иосиф, хлеб жизни родился, аминь. Младенец родился, ликуй, Вифлеем, дом хлеба на все времена. Пещера безвестная, чудный Эдем, не кончительные времена. Младенец родился, ликуй, Вифлеем, дом хлеба на все времена. Пещера безвестная, чудный Эдем, не кончительные времена. Аллилуйя! Это как этот Евгений, который был с Клаусом, поет благословение потоки, он поет благословение потомки. Евгений, 132-й псалом Давида, 132-й, откройте. Тоже поет. Как хорошо и как приятно жить братьям вместе. Это коран драгоценный, ей на голове, стекающий на бороду, орлову, стекающий на края одежды его. На горы Сионские, ибо там заповедал Господь благословение и жизнь навеки. Аминь.
ракурсе. Стиль. А потеряете, сказали, кантри. Стиль кандат, стиль кандат. Ну, больше. Ну, это есть такой стиль музыка. Это кантри. Ну, это вот... Крестьянский. По имени? Да, фермерский какой-то. Ну, вот эти поют, да. Американцы. Мандолина. Я хорошо только брать. Как они называются? Очень хорошо получается. Главное, что оригинально. Звучит все это. Он так тинь-динь-динь-динь-динь-динь. Они танцевали под них. Опа! У нас и одежда, и борода, и все у нас конкретно. Радостью. Спаси, Христос. Сейчас я буду. Что без радости? Что? Без ропота, с радостью. Без ропота, ага. Да вот основное здесь. Как раз. Кулачки.